Я несу еду бездомной собаке. Мясо. Перемещаемся туда. Еще не переместились. У нас вишня растет, только мы ее всю собрали, уже нигде нет, только растет. У соседей вишню своровали. Ну, не своровали, это же дерево, мы все мы взяли, полили. Может быть, заснимем, как он поест, если он там ест. Перемещение к Бристолю. Мы пришли, но его там нет, здесь только голуби есть. И перевернутая тушенка.